Здравствуйте, меня зовут Денис, я тренер по сноуборду. Вот недавно в компании Каминдом приобрел камин. Искал недолго, в интернете пролистав несколько страничек с предложениями, выбрал, взор упал именно на эту компанию, созвонился с менеджером. В процессе общения определился, какой мне камин нужен, плюс именно понравилась вот эта модель, его характеристики, внешний вид. Ну и недолго думая, решил его приобрести. Отправили очень быстро мне его, доехал буквально за неделю из Москвы до Сибири. Вот. И компания очень доволен, молодцы ребята. И в будущем буду советовать своим знакомым, если кому-то нужно будет что-то именно такое, буду советовать своим друзьям, всем остальным. Вот. Все работает, очень доволен. Все сделали ребята, свои знакомые. Камин работает, тяга великолепная, жар очень хороший. Вот, поэтому рекомендую компанию Каминдом. Сам буду в будущем обращаться к ее менеджерам. Спасибо за внимание.